цветочек. Доброе утро, Шачок. Знаешь, мне приснился такой замечательный сон, как будто бы с неба на мою полянку упала хрустальная звездочка. А, она, наверное, упала и разбилась. Нет, нет, она приземлилась мягко и нежно, как снежинка. Я взял ее на ладошку и сказал: здравствуй, звездочка, меня зовут Стрячок-Маховичок. Я в этом лесу уже 1000 лет живу. И что же она ответила? Она ответила: меня зовут Звездочка. И стала петь и кружиться на нашей полянке. И я стал тоже вместе с ней кружиться и петь. Я чуть не заболела от счастья. Глупый ты! Звезды не умеют ни петь, ни разговаривать. А цветы вообще молчать должны. Ах, это несправедливо. Вы не правы. В нашем лесу разговаривают все. Даже деревья, вода в ручейке, даже вот этот камушек, что на тропинке лежит. Эй, камушек, расскажи-ка нам смешную историю. Дай мне камушек. Дай камушек. Вот сейчас я под этим камушком вон к той звездочке закину. Если не оба от страха не заорут, значит, не разговаривают. Раз! Два! Положи мой камушек на место! А может, ты мне еще ударить хочешь? Ну, давай, давай, сделай подлое дело, примечатай. Нет, я не буду драться и грубить, как ты. Значит, ты пиндюх! Нет, я умный, и я знаю, что доброта – это самое сильное оружие на свете. Ну, раз самое сильное, тогда раз, два. Нет, нет, доброта – это самое сильное оружие на свете. Глубокоуважаемая Снежуха Зеленуха. Нет, я бы даже сказал, прекрасненькая Страшушечка. Зеленушечка, отдайте мне, пожалуйста, камушек. Ну, собирайте. Спасибо вам большое. Отдыхайте, уважаемый камушек. Больше вас никто не побеспокоит. Отродясь, таких слов не слышала. Может, свихнулся? Нормально. А у вас голова не болит? Нет. Трав сушеных, тараканов жареных не желаете? Да нет. У меня голова сейчас чистая и светлая. Как вот это голубое небо. Знаешь, Страшуха, я понял одну удивительную вещь. Если ты кому-то улыбаешься, то он обязательно улыбнется тебе в ответ. Видишь, звездочка нам улыбается. Улыбнись ей тоже. Прекрасно. От улыбки ты становишься еще красивее. Слышишь? Она смеется и поет. Послушай внимательно. Видать, свихнулся ты. Придется тебя силой лечить. Вот пойду на перу. Крапивы, поганок. Сварю тебе зелье. Будешь у меня еще нормальным лешим. Если бы мой сон сбылся, я бы стал самым счастливым маховичком на свете. Ух ты! Я даже забыл, кто я! Но это сейчас не важно.
Лучше скажите, почему у вас такая грустная песенка? Я думал, звезды на небе кажутся гораздо веселее. Мы просто не знаем, что это такое. Что это все такое зеленое? Вот это деревья, это трава, это цветы. И все это вместе называется лес. Лес? Так много в таком коротком слове. А давайте-ка с вами поиграем. Ну, например, смешинки. А что значит играть? Ну, играть — это когда я дарю вам хорошее настроение, а потом вы дарите хорошее настроение мне. Вот так. А что такое хорошее настроение? Ну, это когда ты прыгаешь вверх головой, улыбаешься, веселишься. А что значит улыбаешься? Как бы тебе это объяснить? А, это когда уголки рта поднимаются вверх. Вот так. Я не понимаю, зачем так кривляться? От этого происходит хорошее настроение. Ты можешь петь песни, читать стишки, все что угодно. Я и без этого могу читать стихи. На небе день, на небе дом. Нет ни травы, ни пыли. И в пустоте лишь шпилится он. День, или дом. День, или дом. Бррр, меня от таких стихов аж мурашки по коже. Ой, кажется, я замерз. А давайте-ка с вами погреемся. Знаете, я видел в своем сне то, что вы очень хорошо танцевали. Может быть, научите меня тоже? Научить танцевать — это очень легко. Только повторяйте все в точности за мной. Thank you.
еще и не видит ни шишки. Оставьте меня в покое. Говорила кукла могучая. Мне запрещено разговаривать с посторонними. Так ты же уже разговариваешь. А кто тебе запретил? Вы наверняка его не знаете. Он очень умный, добрый, красивый и очень-очень веселый. Неужто в нашем лесу богатырь объявился? Ой! Это придется опять по пням, по болотам, да по кочкам прятаться. А как зовут твоего этого красавца? А зовут его очень красиво. Маховичок. Чего? Вот этот ненормальный, что ли? Нет-нет, вы не правы. Это я, бесчувственная и хрустальная звездочка, которая умеет только светить и звенеть. Час от часу не легче. Кто-кто, ты говоришь? Я хрустальная звездочка. Ну, да. Махалечки за стеклышками играют, звездочки по лесу гуляют. Давай, проваливай отсюда по дорогу, по дорогу. Мы вживем с таких звездочек и еще проживем, давай. Условий. Я могу делать все, что пожелаю, только если это дерево будет на меня падать. Вот эта елка столетняя. Ну да. Ну, ты сейчас получишь. Ой, свалилось горе на мою голову. Так что же делать, бабушка? Действовать надо? Так действуйте. Ой, спина болит, нога болит. Я одна не могу, помощь нужна. Так я могу вам помочь. Ну раз, можешь полезать в дупло. А зачем? Ты будешь дерево изнутри держать, пока оно корнями к земле не зацепится. А я вот тут уже как-нибудь по стариночке подопру. Ну хорошо. А как же маховичок меня найдет? Так, он как придет, я ему сразу все и расскажу. Мол, звездочка в дупле сидит, дерево держит. А чтоб он мне поверил, дай-ка мне свою накидочку. Чтобы он мне еще больше поверил, дай-ка мне свою шапочку. Ну, хрустальную шапочку я никогда не снимаю, даже когда ложусь спать. Ну, я ж не для себя прошу, для дела, да. Ну, раз для дела. Так, это я ошиблась?
тут сидел, все звала: «Маховичок, приди, мне страшно!» «Бедняжка, а чего это у тебя лицо зеленое? А ты мухоморов не ела случайно?» «Это, ну... так это я в адвокатов сидела, тут выбегает такая, спрошу, как я страшная, косматая такая у меня, и так как я лично, я лицо, а раз я раз хорошо. Еще как хорошо. Тебя все любят, все уважают, все самое сладкое, все самое дорогое. А значит, ты самый главный. Неужели все звезды на небе так думают? Ой. Все за мной. Ты думаешь, зачем я сюда прилетела? Ты хотела посмотреть на цветы, на лес. Ты думаешь, я этого там не видела? Там все точно такое. Все с лучами цепляются, шипят, бурлят. Ой, что творится там? Подожди-ка, звездочка. Так это только у нас на болоте. Ругаются, с лучами цепляются, трещат, трещат, кусаются. Там все точно такое же. Хочешь, я тебе секрет расскажу? Ну? Ты думаешь, зачем я сюда прилетела? Ты хотела посмотреть на лес? Да ну нет! Для меня самое главное – это лишачихой сделаться. Вот стану я лишачихой, вот мы эту страшуху вот в бараний рог скрутим. Будет знать, вот как во камушки обижать. А откуда ты про камушек знаешь? Так, это вот пока я на веревочке сидела, мне вот камушек все и рассказал. Да, камушек? Угу. Да, говори. Ой. Так чего тебе от меня надо? Иди сюда. Вот сюда. У меня тут есть зелье звездное. Одну ложку выпьешь, я сразу в лишачиху превращусь. Подожди-ка, звездочка. Не было такого ни одной сказки, то что выпью я, а превратишься ты. Да ты попробуй, сразу вот увидишь. Ей. Странно это все. Не пей, маховичок, а то обратно лешим станешь. Чего ты говоришь? Не звездочка это. Не верь ей, она все врет. Цветочек еще никогда никому не врал. Цветочек, так кто это? Страшуха Зеленуха. Ладно, я Страшуха. Но эта звездочка на болото пошла и просила тебя туда привезти. Я тебе не верю. Ну не веришь, тогда я тебя заколдую. Как это ты без моего согласия меня заколдуешь? Легко. По земле, туман, здесь, враг или друг, остановись. Бог по мягке мастера стань, не пишем, как гора. А теперь зелье. Эй. У него же рот каменный. Что же делать? Ой, кто это там у вас за спиной? Никого там нет.
От всей души. Но я попробую.